Чтоб его научил, как правильно нужно крыльями махать. Он не спит и не ест, смотрит на небо за облака, где красиво и гордо пролетел самолет, как птица на троллейбус. Не умеет летать. Троллейбус не умеет летать. Всегда был гоним за свой независимый нрав. Оставаясь один, он вкушал запахи сочных трав. Его крылья росли с каждым днем, становясь все сильней. И при мысли о небе ему становилось теплее. Но троллейбус не умеет летать. Троллейбус не умеет летать. Но вот однажды случилось прекрасное из всех чудес. Самолет поломался и был вынужден срочно сесть на то поле, где каждое утро троллейбус мечтал. И о тайне полета ему самолет рассказал. Посмотрите на небо в прекрасный безоблачный день, если только, конечно, вам это сделать не лень. Самолет и троллейбус летят высоко-высоко. Если... Лошара ездить, культурно научись. Все, приехали.